Всем привет, с вами я, Димплей. И я Зыков с Никиточком. И мы сегодня будем смотреть, что внутри этого самолета. Не переворачивай, Никита. Да не переворачивай, не бери оттуда ничего. И наш самолетик начал рожать еще одним самолетиком. Ну, это уже видно, наверное. Да. Да, и первый, конечно же, этот самолетик. Да ничего оттуда не бери, это будет сюрприз. Да не бери ничего. Не бери. Это сюрприз будет. И вот этот маленький самолетик, смотрите, вот всякий с ракетами. Ну, прорисовка не очень хорошая. Переходим к следующему. Доставай одну только. Вот, с рыбами. Тетрис. Ой, подождите. Смотрите, тут тетрис. Алло, мам. А именно тут можно бывать. Ладно, потом. Вот так вот. Вот так вот, так вот делать. Давай, пора. Ну давай это делаем. Хорошо. Так, где мой пакет? В коридоре. Вот он. Ну все, давай. Правильно, давай доделай. Доставаем. Что же внутри дальше? Ну давайте смотреть. Микрофон. Смотрите, Квити сделал из пластика очень хороший. Говорит, что не, И это микрофон. Да. Он так говорится, и нужно поближе, или будет вот так. Да. Вот такой вот микрофончик. с игрушечной штукой. Да. Сейчас переходим к следующему. Следующее. А, еще один тетрис. Еще один тетрис. Чем же он лучше? Ничем. Он с рыбками, он просто другим. Он у него просто- прорисовка. Просто у него прорисовка лучше. Окей, другое. Давай. Тут ты туда, Тан. Дай. Тан. Следующее это трусы. Да. Давайте следующее доставать. Это нос. Ну, вы думаете, ой, зачем вы вот мы нам запихали? Смотрите. Уц. Дай ему, Иди, надень его, надень его. Подожди. Тут. Сиди. Слышь, клоун, успокойся. Клоун. Все, короче. Короче, не снимай. Клоун зовет. Короче, вот, бери и так снимай так. Я. Тебе сказали, что ты орешь. Мама, больше не буду лать. Что? Ничего. А, Давай следующее. ставь следующее. И вот. Это Безногий. безногий солдатик. Очень ценная вещь. Да. Он безногий. Что ж, достаем следующее. О, ниндзя. Там. Что же там следующее? Железный человек. Вот это прикол. Последняя игрушка. Ой, потея. Дима, все, давай, что-нибудь ты делай, потому что это была последняя игрушка. А видео получится маленькое. Да не очень. И следующее это... Ну все, конец. Давайте трусы Да покажем. мало, я уже показываю. Давай, чем ты сделай крутого. Ну, короче, смотрите, сейчас я одену свою мастерскую кофту и смотрите. Давай селфи сделаем оба такие, все в кофтах. Давайте. Ну, пацаны, давайте я вам сейчас покажу. Смотрите. Подождите секунду. Давайте кучу. Зачем зрителям видеть пол? Это не Давайте кучу, я буду как... все. буки. Сейчас мы снимем. Нет, тобой. Давайте. Снимайте сначала меня. Пацаны, повторяйте. Крутая упаковка. Смотрите этот. Шерман. Теперь мы оба все сделаем. Что? Ну да. Скачем уже. Селфи. Давайте еще шум. Это получится видео, я говорю, маленькое. Ну, короче. И новое видео будет не скоро, поэтому... Мы сегодня общаемся, друзья.
И мы попробуем этот сплей, чтобы шел Я хотя так и бы, знал. хотя бы, Я так и хотя бы 7 минут. Видите, там. Надо, чтобы этот сплей хоть 7 минут шел. Надо еще на 2 минуты продлить. Давай. Так, Давай, ну друзей. смотрите, сейчас смотрите, что будет, если отшлепать маленького мальчика. Давай. Намечкал. Ау, ау, ау. Это реально будет. Да, это стоит лайк. Ты это опять говоришь. И пей. Нет, И это цифра 1, которая можно легко подбать. Нет, и пей это. Это говно какое-то. Ага, это говно. Так, и смотрите, это самая монетка в мире. Что еще? Что же мы найдем в печке? Да все, я уже кушаю. Да отстань ты. Достал. Я сейчас уйду, а вы пока сами поснимайте. Нет. Это